Двери деревенского комитета всегда открыты. Вы могли прийти и спросить о чем угодно, а вы выбрали время, когда нас нет, пришли на площадку и устроили скандал. Вы чего этим добиваетесь, а? Да мы не скандалили. Мы просто хотели услышать правду. Какую еще правду вы хотели узнать? Жители не позволят толпе обижать девушку. Совсем сдурели? У тебя у самого дочь. Подумай, что ты делаешь. А ты будешь у нас председателем? Тогда получишь все, что дает Седжияо. Я погорячился. Сказал, не подумав. Ты понимаешь, что это клевета? Разве вам не разъяснили, почему вас не поддерживают? Даже не догадываетесь? Нельзя селить гостей в старые квартиры, если при незаконном ведении бизнеса вдруг произойдет несчастный случай. Кто за это отвечать будет? Ты? Деревня не может предоставить вам заем. Это наше решение. Седжияо, директор, смиритесь. Полегче, успокойтесь. А вы удалите видео немедленно. Если оно попадет в сеть, никто не решится инвестировать в нашу деревню. Благодаря Седжияо построили дорогу и мост. Он пожертвовал на это деньги. Разве вы об этом не знали? Это общеизвестный факт. Если бы он думал только о наживе, то принял бы инвестиции без раздумий. Но он так не поступает. Не нахваливайте его. Никто не упустит выгоды. А я не нахваливаю его. Если в угоду инвесторам провести всестороннее развитие и коммерциализацию, тогда в деревне можно будет воссоздать атмосферу древности. Тогда обычной жизни не будет. Здесь все заполнят торговцы и путешественники. И атмосфера древности, привлекающая людей, просто исчезнет. Что было на вчерашнем собрании? Расскажи. Было сказано, что развитие туризма должно соответствовать 3 условиям. Защита среды, сохранение культуры, поддержание качества жизни жителей. Нельзя вслепую привлекать инвесторов. Нам нужно устойчивое развитие. Независимо от того, кто будет инвестировать, все должны соответствовать этим требованиям. Мы можем поддержать только обоснованные заявки. Это касается всех, без каких-либо исключений. Все гостевые дома подписали соглашение, что не будут мешать жителям. Еще есть устные договоренности. Вам понятно? Непонятно. Это не важно. Все, что мы говорили, я записала. Отправлю вам. Вчерашние нарушители сегодня не явились на работу. Послушайте запись и все поймете. В общем, как председатель и сказал, извинитесь перед Хундоу. Вы поступили очень плохо. Но, видите, меня ударили. Покраснела. И меня. Они тоже должны извиниться Именно. перед нами. Это вы устроили скандал. Вынесли дверь. Это была самооборона. Будь там полиция, вас бы арестовали. Что-то еще? Подумайте над извинениями. О чем вы только думали? Свободны. Алло, да. Пойдем. Нужно еще 250 кирпичей. Есть в наличии? Когда отправите? Ладно. Не перепутайте артикул товара. Да, хорошо. Дедушка. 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 Совсем обнаглели? Как посмели прийти, а? Мы не Вот же негодники! Ну, все сюда! О, я вам устрою! Думаете, я побью вас? Сейчас получится с меня! Идите сюда! Бабушка Ян? А где бабуля? Она ушла с Хундоу. Ясно. Спасибо. Пожалуйста. Сегодня дедушка Ян пришел на стройку. Думала по делу, но он весь день просто сидел. Во время обеда он ушел ненадолго, а потом вернулся. Ни слова не сказал.
пил чай. Пришли те мужчины, хотели извиниться. Представляете, он с тростью на них накинулся. Ему скучно, так что попросила его присмотреть за тобой. Бабуля, вы лучшая. На вас можно положиться. Правда? Конечно. Ему скажи, а то он считает меня совершенно бесполезной. Джияо? Конечно, он все знает. Он электричество, а еще свет. Он герой, который держит небо. Не злись, я говорила с ним утром. Как не злиться? Даже не уговаривайте. Я не уговариваю, игнорирую его, но злиться на него не надо. Ну и как мне не злиться? Он сказал одно, а сделал другое. И как мне к нему относиться? Бабуля поможет тебе. Вы мне не поможете. Вы всегда на его стороне. Обещаю, помогу тебе проучить его. Серьезно? Серьезно. Разве ему это не на пользу? Давай ешь. Бабуля, ну правда. Почему вы так говорите? Секунду. Эй, ну уже. Сюй! Маэстро, что случилось? Сиджио, Что произошло? мама сказала, что отец Что с отцом? зовет меня на Новый год. Напугал ты меня. Постой, Джио. Посиди со мной немного. Но, может, завтра или... Именно сейчас. У меня важное дело к тебе. Давай, садись. Хорошо. Говори. Кажется, я влюбился. Девушек много. Кто это? Ты о чем вообще? Я говорю о Мандзюнь. А, и что? Не знаю. Как рассказать об этом родителям? Мне-то откуда знать, как им сказать? Нет. Им было нелегко пригласить меня домой на Новый год. Если я им расскажу про нее, они точно не одобрят, верно? К тому же у отца слабое здоровье. Боюсь я... Подожди. Вы с Мандзюнь сейчас вместе? Не вместе. Ты что, совсем? Раз вы не вместе, не трать мое время! Нет, Сиджио. Выслушай меня, послушай. Я хочу заранее все продумать, как это сделал ты. Правильно ведь? Я хочу расчистить дорогу для любви.
И теперь она игнорирует меня. Хочешь, расчищай. Мы друзья по несчастью. Открыто, заходите. Вам что-то нужно? Извинения. Уважаемая Сюй Хундоу, здравствуйте. Я глубоко сожалею и приношу вам письменные извинения. Простите. Сегодня после долгих размышлений я осознал, что в случившемся виноват я из-за моей самоуверенности, высокомерия, самодовольства. В наших отношениях произошел раскол. Таким темпом это приведет к более серьезным последствиям. Кризис доверия угрожает развитию наших отношений. Говорят, что посеешь, то и пожнешь. Если я посею сомнения, соберу урожай из дурных последствий. Поэтому позвольте еще раз от всего сердца принести свои самые искренние извинения. Простите, был неправ. Если получу ваше прощение, обещаю, в дальнейшем буду предан вам. Ничего не буду от вас скрывать, включая работу, мою жизнь и личные переживания. Создам для вас атмосферу равенства, дружбы и взаимопонимания. Бесс, я готов нести ответственность за понесенные вами потери, вызванные этим инцидентом. С уважением, Седжиньяо. Письмо получила. Рассмотрю в ближайшее время. Что-то еще? Все. Желаю вам хорошего вечера и доброй ночи. Госпожа Сюй, поскорее рассмотрите заявление. Ой. Спокойной ночи. Чего? Пойдем со мной вредить. Вредить? Идем. Пришли. Здесь? Ты чего ищешь? Смотрю, есть ли видеонаблюдение. Уже проверил. Нету. А ты хорош. Давай, давай. Хорошо. Рисуй побольше. На всю дверь. Я видела его, он был очень зол. Он точно знает, чьих рук это дело. Даже если знает, не осмелится искать их. Почему именно его дверь была исписана, а не чья-то другая? После такого все узнают, что за этим делом стоит он. Конечно. Он отправился в город, купил в магазине краску. Камеры засняли его.
А еще умный называется. Жалкий человек, это отвратительно. И совсем не вызывает сочувствия. Тетушка Агуй. Разве я не работаю? Баупин, подтвердишь? Работаешь, работаешь. И рот, и руки при деле. Госпожа Сюй, что насчет моего письма? Едешь в Пекин? Эй, оставь его, я помогу. А? Не нужно. Он не тяжелый. Давай я. Почему так неожиданно? Не спрашивай. Помнишь, я говорила, что снимаю квартиру? Там прорвало трубу и все затопило. Домовладелец звонил, сказал скорее возвращаться. Он привел сантехника. Все мои вещи там. Мне нужно ехать. Так срочно. Может, мне поехать с тобой? Нет, ты нужен на строительной площадке. Отвезешь в аэропорт? Конечно. Ладно. Самолет в 9. Хорошо, поехали. Телефон. Я отвечу. Да, Литсин, что такое? Разве ты не поехал в университет? Почему плачешь? Так, успокойся. Сяо Юй рядом, передай трубку. Что с учительницей Си? Что? Нет, в какой больнице? Хорошо, ты не волнуйся, я скоро приеду. Все будет хорошо. Я не смогу тебя проводить. Мне нужно ехать в больницу. Вызову тебе такси до аэропорта. Не надо. Что случилось? Учительница Се в больнице с сердечным приступом. Успокойся. Я с тобой. Поедем в больницу, да? В таком состоянии нельзя садиться за руль. Дай ключи, я поведу. Идем. Сяо Юй, как учительница Се? Врач сказал, что опасность миновала, но она без сознания. Почему она потеряла сознание? Врач сказал, из-за сильной усталости. Она справится. Директор Се, Сюй Хундоу, рядом нет ничего съестного, я купила вам баудзи и соевое молоко. Спасибо. Спасибо. Именно то, что нужно. Я зайду в палату. Спасибо. А как быть с твоей квартирой? Домовладелец сейчас там. Все промокло. Вещи испорчены. Хорошо, что ты рядом. Когда мне позвонили, я запаниковал. На то и любимый человек. Ты оберегаешь меня, но в трудный момент я оберегаю тебя.
Ты слишком много на себя взвалил. Доверься мне. А? Хорошо. Извинения приняты. Спасибо тебе. Не за что. Спортсмен Харли Дэвидсон, X48. Хороший мотоцикл для коротких поездок. Спасибо, что проводил. Было весело. Езжай осторожно. Пока. Юй-юй, Да. не спишь? Нет. Тебя ждал. Садись. Где ты была? Ездила в лагерь. А кто тебя привез? Парень из лагеря. А, Что такое? ничего. Хотя... Должен кое-что сказать. Про твою семью? Про себя. Говори. Я тебе соврал. На самом деле, у меня нет таланта. Не может быть. Песня «Ветер» очень хорошая. Если бы не эта песня, я бы здесь не сидела. Эту песню написал не я. Ладно. Слова мои, а музыку написал друг. Моя мелодия была заурядной. Возможно, мой удел сопливые песни, вроде «Одинокого мужчины» и подобным прилипчивым вещам. Тебе нравится такой талант? Нет его. Я знаю, что недостаточно умен, чтобы обмануть тебя. Ты все равно бы узнала. Скорее всего, ты уже все поняла. Лучше сам сознаюсь, чем буду позорно разоблачен. Послужу примером твоих требований. Каких требований? К мужчинам? Разве у тебя их нет? Например, талант, доход, возраст, характер и тому подобное. Верно? Разве я соответствую этим требованиям? Ты для меня словно богиня. Правда? Добрая богиня с факелом в руке, освещающая мой путь со словами «Уважай, люби себя, не надо недооценивать себя». И вот теперь я верю только в тебя. Но
Тебе я не нужен. О чем ты сейчас задумалась? Вот что я скажу. Начнем с того, что ты талантлив. Иначе на одной любви ты столько бы не продержался. Конечно, может быть, ты не такой блестящий талант. Но кто сказал, что обычный талант плох? К тому же я вовсе не богиня. Просто я старше тебя. Многое пережила, поэтому жизненный опыт богаче. И еще кое-что расскажу тебе завтра. Кстати, раз мы разговариваем, должна сказать, послезавтра я уезжаю. А почему? Нашла работу организатора пространства. Много лет я была домохозяйкой и хорошо разбираюсь в этом. Такая работа для меня. Компания надеется, что я сразу выйду. А как же я? Мы можем иногда переписываться. Но не видеться? Если приедешь в Пекин, позвони. Угощу тебя. Юй-Юй. Я была здесь очень счастлива. Когда я уеду, продолжай писать музыку. Где бы я ни была, я всегда с тобой. Всегда поддержу тебя. 总是向往趋近理想，越是渴望越笨拙模样。你的凌乱，我的慌张，他都看着的吧，却不声张。有人听，有人一如既往。 流浪，生活释放，日子是窗，想要的故事就发生在身旁，每扇窗。人啊。 Учительница Се. Тетя, очнулась. Как ты себя чувствуешь? Чияо. Я здесь. Когда я умру, не надо горевать. Я прожила свою жизнь, как хотела. Она была счастливой. Я ни о чем не жалею. Тетя, ты поправишься. Тетя. Тетя. Эй, Я думал, ты на стройке. пришла проведать учительницу Се. Ага.
Тетя, я же говорил, что тебе нужно побольше отдыхать. Тебе нужно следить за своим здоровьем. Тогда ты сможешь вышить много работ. Иначе ничего не получится. Я не могу целыми днями лежать. Чувствую себя хорошо. Пришла только посмотреть. Солнышко полезно для здоровья. Летин не дает притронуться к иголкам. Эй, приготовил что-то вкусное? Оставил немного. Когда вернешься домой, поешь. Давайте поедим вместе. Я столько не съем. Здесь немного. Потихоньку съешь. Что ты ешь каждое утро? Маньтоу и кашу? Разве этим наешься? Знал бы, что ты так питаешься, попросил бы Литсин приглядеть за тобой. Тогда в больнице, когда очнулась, ты взяла мою руку и сказала: «Джияо, когда я умру, не надо горевать». Ты меня очень напугала. Я тогда была не в себе. Тогда я в первый раз услышала, что человек не сожалеет. Это правда так? Кое о чем жалею. О чем? Когда я была молодой, чувства были ярче. На самом деле Эдвард написал мне письмо. Он сказал, что женится и желает мне счастья. Я не ответила. Эдвард? Это ее друг, художник из Франции. Я жалею, что не ответила ему. Не пожелала счастья. Тетя Хуайлань, я понял. Ты помешана на любви. Это прекрасная история. О чем ты говоришь? Что значит помешана? То есть, когда влюбляешься, теряешь голову, словно пьянеешь. А ты потерял голову? Ну, конечно. Куда же без этого, да? Ешь. Дамай, что ты положила в чемодан? Там окорок, который ты мне подарил, сыр, который дала мне Нана. Дай мне. Держи. Ну вы даете. Не могли почтой отправить? Можно ехать. Машина для перевозки питомцев уже приехала. Нана, не забудь про завтра. Когда придут доски, сверить цвет с артиклом. Если все верно, можно выгружать. А еще? Проверить количество. Заснять. Верно. Если возникнут проблемы, то Звони сразу... Сяочунь. Вас не будет всего несколько дней. Не переживайте, я справлюсь. Хорошо. Мы поехали. Я возьму чемодан. Счастливого пути. Давай мне. Пойдем? Хорошо. Идемте скорее. Вперед! Ну же, идем. Давно не видел таких оживленных улиц. Я уехала ненадолго, но Пекин мне кажется таким ярким. Оживленность, торжественность, красота. Вы приехали в Пекин в командировку? Медовый месяц. О, молодожены. Видно, что вы созданы друг для друга. Поздравляю. Спасибо, спасибо. Куда хотите поехать? Не знаем. Может, посоветуете? Это столица. Все знают, что здесь много интересных мест. Запретный город, птичье гнездо. Сходите на улицу Сан-Литун. Рано утром можете пойти на площадь Тяньаньмэнь. После обеда можете поехать на Великую Китайскую стену, подняться на Бадалин. Вечером можете посетить Хутун-Наньлогу. Мест много. Доедем, а там решим. Хорошо. Если гостиница рядом с метро, будет удобно добираться. Хундо. Приехали. Впервые вижу гостиницу с этой стороны.
столько здесь работала и не видела полностью. А я много раз проходил мимо, но ни разу не был внутри. The song will rise and fall. La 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 la. It's just another day. Хватит смотреть. Идем. Это ресепшн? Добрый вечер. Менеджер Сюй. Менеджер Сюй. Давно не виделись. Как дела? Все по-старому. А ты в какой гостинице работаешь? Ни в какой. Готовлю гостевой дом в Юньнане. Это так здорово. Ясно, почему уволилась. У тебя свой взгляд на вещи. Правда? Угу. Вы приехали вместе? Да, это мой парень. Здравствуйте. Да, здравствуйте. Номер забронирован на меня. Седжи Яо. Хорошо. Парень менеджера Сюй. Я вас зарегистрирую. Да. Хорошего отдыха. О, а номер-то хороший. Эй, не ложись, вставай, у тебя одежда грязная. Иди в душ и переоденься. Давай, надо постирать. Постираем у меня. Прачечная дорогая. Ты такая экономная. Твою квартиру затопило. Как ты собралась там стирать? Иди в душ. Ну уже. Ладно. Поняла, хорошо. Иди в душ. Иду. Я все. Высушила волосы? Угу. Давай, я проверю. Не пойдет. Волосы еще мокрые. Давай, я помогу. Не устал? Устал. Если плохо просушить волосы, можно простыть. Ладно. Сюхундоу, завтра... Доброй ночи. Который час? 11. Поспи еще. Заходи. Смотри, ну, все не так плохо. Я думал, будет хуже. Домовладелец прибрался.
Я беспокоилась за одежду, книги и технику. Посмотрю. Что-то продам, остальное выбросим. Ладно, начнем. Есть скотч? Да, есть. Хорошо, что я поехал с тобой. Одна ты провозилась бы гораздо дольше. К тому же, я бы волновался, что ты здесь одна. Что здесь такого? Приехала бы одна, гуляла бы в одиночку. Тебе было бы очень грустно. Не придумывай. На этот раз все иначе. Почему? Изменилось душевное состояние. Я ничего не жду, и от этого становится легко. Я вижу здесь больше возможностей. Со временем будет лучше. Откроешь в Пекине гостевой дом рядом с Великой Стеной. Я как-то был в горной деревне, там очень красиво. Они топят печи и строят дома из камней. Представь, в выходные отправиться за город, проехать на машине 2-3 часа, чистый горный воздух, традиционный уклад. Соответствует концепции. Замечательно. А еще в деревнях на севере каждый сезон года выглядит по-своему. Представь, зима, сильный снегопад, в доме горит очаг, снежинки кружат. Красота. Будет очень красиво. Хотела сказать, тебе нужно быть готовым. Если бизнес будет успешным, буду открывать гостевые дома. Почему так смотришь? Не согласен? Я кое-что утаил от тебя. Что на этот раз? Если честно, бабуля подарила очень много денег на помолвку. На них можно купить билеты на самолет. Напугал. Я серьезно. Когда ты сказала про Пекин, я думал, что буду прилетать к тебе каждую неделю. Это только слова. У тебя дела. Человек найдет время и силы на то, что ему важно, и будет готов к трудностям. Не будем загадывать на будущее. Ну да. Подожди меня. Господин, здравствуйте. Сюй Хундоу, управляющая этой гостиницы. Могу ли я вам чем-то помочь? Ты каждый день будешь ходить так на работу? Как тебе, красиво? Красиво. Подойди поближе. Этот гость впечатлен.
夕阳之下远山的风景，无言的水滴，悄悄的阴雨潜入了眼睛。世界像一座安静的岛屿，鱼肚白升起，悄然无声息。等海鸟轻轻声唤起涟漪，等一缕阳光透过这湖面照进我心里，等有风的时候把帆扬起。云朵的倒影，月色的缺影，满天的繁星，迷失的脚步也慢慢被抚平。四季的光阴，我看见划破长夜的流星，风吹起的时候万里无云。鱼肚白升起，悄然无声息。等海鸟轻轻声唤起涟漪，等一缕阳光透过这湖面照进我心里，等有风的时候把帆扬起。云朵的倒影，月色的缺影，满天的繁星，迷失的脚步也慢慢被抚平。四季的光阴，我看见划破长夜的流星，风吹起的时候万里无云，去有风的地方遇见